Бодрости духа всем, кто меня смотрит. С вами канал «Рецепты от Урсулы». Дорогие мои друзья, зрители и подписчики, хочу сегодня с вами поделиться одним из сотен рецептов, как вылечить кашель и бронхит. С наступлением холодов начинаются всевозможные вирусные заболевания. И когда они плохо вылечены или вовсе недолеченные, как правило, приводят и к хроническому кашлю, и, к сожалению, к бронхиту. Героиней сегодняшнего ролика будет знаменитая черная редька, фитоциды которой считаются естественным антибиотиком. Существует много очень рецептов, как из черной редьки и меда можно сделать лекарство от хронического кашля и бронхита. Расскажу о 3 основных. Итак, вариант первый, как я говорю, для ленивых. Берем черную редьку, хорошенечко ее моем, но кожуру не очищаем. Выковыриваем лунку глубокую, добавляем туда 2-3 столовые ложки меда, накрываем сверху салфеточкой, ставим в укромное место лункой кверху и ждем, пока образовывается там сироп. Вот этот сироп как раз и будет лекарством. Принимать сироп необходимо по 1-2 чайные ложки 3-4 раза в день за полчаса до еды. Не забываем принимать перед сном. Вариант второй. Черную редьку не только моем, но и очищаем от кожуры. Затем на мелкой терке трем черную редьку и через марлю выдавливаем из кашицы сок, соединяем с медом произвольно. Это уже от вас зависит, какая будет пропорция. И у вас получается снова ж таки сироп, который используем так же, как и в первом случае. 1-2 чайные ложки, 3-4 раза в день за полчаса до еды. И вариант третий. Опять же, черная редька чистится от кожуры, режется на мелкие ломтики, только уже засыпаем ее сахаром в емкости и ставим в духовку, упариваем 2 часа. Через 2 часа вытаскивается емкость, выбрасываются ломтики этой редьки, а сахар, который там был, растаял, и получился сироп, который вы сливаете отдельно в какую-то емкость и употребляете точно так же, как в первых 2 случаях. Естественно, одной вот такой вот редьки на курс лечения будет недостаточно. Запасайтесь этим чудодейственным корнеплодом и лечите бронхит и кашель хронический до тех пор, пока он не пройдет. Дорогие мои друзья, дорогие мои зрители и подписчики, берегите свое здоровье. Берегите здоровье своих родных, любимых и близких людей. Я вас всех обнимаю, люблю. С вами была Урсула.